Всем большой привет! Я рада видеть вас на своем канале, и в этом видео мы будем делать нашумевшую 3D розу. До последнего мне не хотелось браться за это моделирование, но меня просто забросали этими розами в директ. Видеоуроков на ютубе много, а все равно что-то не получается. Пришлось сесть и разобраться в этом самой. Далось мне это непросто, потому что я далека от подобных техник, и я посмотрела очень много видео с 3D розами, но там, где мне не нравится результат, съемка была хорошая и было в принципе понятно, что и в какой последовательности делает мастер. А где мне результат нравился, мне практически ничего не было видно. Или мешала лампа, или материал был слишком темный, или съемка была далеко. Поэтому это будет макро-видео для таких же новичков техники, как и я. И мы с вами подробно, шаг за шагом будем создавать объем. Пойдем от простого дизайна к более сложному. Надеюсь, вам это видео понравится. Давайте начинать. На палитре я уже смешала себе цвета, которые буду использовать в дизайне. Я выбираю цвета поярче, чтобы вам было лучше видно, что, зачем и каким цветом идет. Первый будет как самый простой пример. Такой дизайн по толщине подойдет даже на короткие ногти. А тем, кто в моделировании полный ноль, как и я, на таких больших лепестках будет понятна сама техника. Начинаю я с того, что делаю темное пятно в центре. Я не умею рисовать цветы, особенно розу, и это будет такой минималистичный вариант. Я буду рисовать по этой схеме. Просушиваю в лампе, и после просушки я строю объем гелем. Выполнять этот дизайн я буду гелем, но можно использовать и акригель. Кажется, им будет даже быстрее. Мой гель, казалось бы, не жидкий, но успевает убегать за края гель-лака. Поэтому я ставлю небольшую каплю, подсушиваю ее около 10 секунд, и снова добавляю объем. Самое долгое в этом дизайне не сам рисунок, а ожидание, когда просушится материал. Гелем я специально не повторяю каплю по размеру с гель-лаком, а делаю ее меньше. Если гель у нас затечет за края гель-лака, то потом в конце при опиле дизайна у нас в этом месте будет просвет. Поэтому нам нужно было или закрасить весь ноготь цветом перед дизайном, или строить объем таким образом. После того, как я просушила гель, уже выстраиваю бутон и рисую лепесток гель-лаком. Лаком я обязательно хорошо прокрашиваю бортик, который у нас образовался от геля. Потому что именно этот закрашенный бортик в конце мы будем спиливать, и у нас получится объемный эффект. Далее будет понятно, про какие бортики я говорю. Если хотите более большой цветок, то добавляйте больше мелких лепестков у центра. Я сейчас показываю упрощенный и быстрый вариант. Рисую следующий лепесток уже другого цвета и снова гелем выстраиваю объем. Не забываем, что гель не должен заходить за гель-лак. Пока здесь мы не строим бортиков, а строим объем вверх. На этих лепестках уже будет видно бортики, из-за которых дизайн будет объемным. Просушила гель-лак и сейчас делаю бортики из геля. Просушиваю бортик 15 секунд и потом заполняю центры лепестков. Кстати, дизайн по своей толщине вовсе не объемный, и такую розу можно выполнить даже на самых коротких ноготках. Высота этого дизайна будет даже меньше, чем этот бортик, потому что в конце мы его еще немного опиливаем. Просушила гель и снова наношу цвет. Хорошо цветом прокрашиваю бортики геля и просушиваю. Далее схема понятна. Снова бортики, заполняем гелем, сушим и рисуем следующий лепесток.
мы подходим уже к завершению этого дизайна, и это был последний объемный бортик. Последние лепестки с торца и якобы у кутикулы я просто заполняю гелем, объем которых плавно будет сходить вниз. А теперь самое интересное — это опил. Так как я делала дизайн с минимальным объемом, у меня не было горки материала и, соответственно, опила здесь минимум. В основном я опиливаю по тем самым бортикам, которые я строила, и после фрезы еще немного сглаживаю ноготь пилкой. Таким образом я сделала и другие дизайны. Это, я бы сказала, самый быстрый и минимум объемный и по времени, и по материалу. Но для следующих дизайнов уже нужно запастись всеми силами и терпением, включить фильм на 1,5 часика и наслаждаться процессом. Розу мне так и не захотелось сделать, поэтому будут мои любимые цветы. Глядя на результат, думаю, вы понимаете, что здесь техники разные. Первый в технике делается точно так же, как я показала вам только что. Бортик заполняем гелем, бортик и заполняем гелем. Поэтому я покажу вам только, как я начинаю строить бутон, а дальше уже будет очень ускоренный вариант. Второй мы разберем более подробно. Прокрасила зеленым цветом центр, поставила шарик геля и начинаю его окутывать лепестками. Лепестки я рисую друг напротив друга. Просушиваю их и затем добавляю объем геля. Здесь я уже делаю лепестки больше. Обратите внимание, что техника такая же, как и в первом дизайне. Только эти лепестки по сравнению с теми очень мелкие. Сейчас я показываю, как ноготь выглядит сбоку. Он получился очень плоским. Основной объем у меня получился только в центре. И после опила цветок выглядит так. Практически ничего не изменилось у лепестка. Да, появились грани, они стали более четкими. А в центре у нас получился раскрытый бутон. Как один из вариантов, я считаю, получилось неплохо, но более интересно смотрится второй вариант, когда бутон внутри закрыт. Фоном я решила нанести белый цвет, чтобы лепестки были более плотного цвета и не приходилось их наводить в 2 слоя. Темно-розовым лаком я нарисовала центр и строю шарик из геля. Самое важное — это понять, как строится центр цветка, в каком объеме, чтобы в конце после опила не было неприятных сюрпризов. Цветом светлее я начинаю окутывать шарик, нарисую один лепесток, довольно крупный, и захожу гель-лаком на шарик. После просушки этот лепесток практически весь покрываю гелем. Вам видно будет, как гель распределяется. Вторым слоем снова этот же лепесток я гелем рисую запятую. Наношу гель и в центр и затрагиваю лепесток, просушиваю и рисую следующий. Точно так же я захожу на шарик и делаю объем гелем. Наш шарик выглядит пока вот так.
Этим слоем геля я его увеличиваю. Я наношу гель и по бокам, и вверх. Этот слой геля должен немного стечь и на розовый лак, который у меня по бокам от шарика. И как раз благодаря такому нанесению наш бутон будет закрытый. Рисую еще лепестки друг напротив друга. Прокрашиваю гель-лаком сам ноготь, а вместо бортика, как в том способе, мы прокрашиваем возле шарика и хорошо заходим на сам шарик. Наношу гель сначала на один лепесток, потом на другой. Гель я наношу на эти лепестки 2 раза. Первый слой растекается вниз, а вторым слоем мы достраиваем лепестки вверх. Просушиваю я периодически в лампе по 10 секунд, пока строю объем, и потом ставлю уже на полное время. Благодаря таким коротким просушкам дизайн выполняется быстрее. После просушки 2 лепестков теперь я гель наношу вокруг шарика, в том числе снова наношу и на лепестки. Строим такой бублик из геля. После этого слоя я наношу лепестки гель-лаком. Я делаю специально их больше, чтобы еще подкрасить себе фон. Но в основном плотно я наношу рядом с шариком и захожу на него цветом. Именно благодаря тому, что мы заходим на шарик и потом строим бублик из геля, у нас и получается закрытый красивый бутон внутри. Наношу гель, первый слой наношу, чтобы он растекся по лепестку. Подсушиваю и вторым слоем геля снова поднимаю объем лепестка вверх. Здесь я нанесла гель уже на 2 лепестка и теперь снова делаю бублик. Делаем такой бублик каждый раз, если вы хотите большой закрытый бутон. Я сделала так еще 1 раз на следующих лепестках, а далее я уже просто наносила гель на стыке концов 2 лепестков. Вам это будет видно. И наносила также на сам ноготь, чтобы сгладить переход от нашего шарика к ногтю. А после я уже выстраивала бортики на лепестках, так же как и показывала в первой технике. Нанесли цвет, нанесли гель, построили бортик, следующим цветом нарисовали лепестки, снова гель, бортик, сушим. И так до самого конца. Делаем это столько раз, сколько вы хотите, чтобы у вас было лепестков. Я не скажу, что у меня в этом дизайне прям их много, но есть и поменьше. Так что вы на любом этапе сможете упростить себе работу и сделать эти лепестки по размеру больше. Такие дизайны у меня сегодня получились. Надеюсь, видео было понятным и полезным. Если остались вопросы, то пишите их в комментариях. Ну а на сегодня у меня все. До скорого в новых видео. Пока-пока.